Началось. Началось. Юля, я началось. Началось. Да мы поняли. Ну он сейчас такой. Да блин, ну что, сторон? День, не толкай меня, пожалуйста. Не надо садиться, Не Денис. надо мокрые камни. Камни мокрые. Не надо. Стой, Да ты стой, День. Тебе и так видно, вот ты-то низко, я сижу, потому что я высокая. День, я сейчас Больше на той стороне. аккуратнее. Красота. День, встань, тебе-то видно. Хочешь, я тоже встану. Сейчас Я ноги буду нам... отсидеть. Я не могу, Дима, здесь тяжело. Давай просто встань. Шаг подойди. Какой-то такой. Слабоватый. Специально уж в конце. Да. Нарастающий. А там другие люди стоят. Везде люди стоят. На той стороне. А нашей. Некоторые люди спят. Да. Ну ладно, завтра все равно выходной. Так что ничего страшного. Завтра воскресенье. Весенний. Вау. О, Постой, Зенчик, посмотри. Кто там сидит? Если ты сядешь здесь, ты ничего не увидишь. Там не видно за деревьями. Денечка, там не видно, там не... Куда ты сядешь? Там железо. Ты что я могу к Дениску присадить? Нет, ну куда ты его поставишь? Если у нас есть еще один пакет на камушку. Денис, здесь железо. Куда ты сядешь? это посиди. Там никуда не поставишь. Нормально. Не знаю, там мне Сейчас попробую.
И все, что ли? Надо, иди сюда. Иди бегом. День, да не трогай телефон, не убежит где тьма, посмотрим. Мой телефон вообще, блин. Это не мой телефон. Возьми, пускай посмотрит это. Денис, иди сюда. Ой. Ну, дай мне. Очень приятно. Гадюка. Гадюка. Ну, я его не покажу, а сильно не хочет. Смотри, сюда пока поиграет. Бачу, я вообще не понимаю, как это может быть. Что ты можешь купить? Бачок, вверх, вон там. Туда смотри. Настрелял вверх, а ничего не видно. Ну, и чего? Юлик, давай чашу. Что-то у них там. Эй! Раньше чаша была. И стакан. О, На, держи. что-то горит. Что-то у них там. Какая-то говня. У них маленькие члены. Это не оправдывает Вот этот сок, я это тоже. ожидания. Юлик, давай стакан. Только слабо. Пока тетя еще не способна. Не первый. Это какие-то бенгальские огонечки. У меня рука дергает. Тетя, а тетя, где сок-то? Где вино? Да охренела, точно. Точно, ты еще трезвый? О, разлетаются. Первый, второй не очень. Жадет! Смотри, у нас бар открыт, смотри. Блин, Собачев, ну смотри, Или это следующий уже пустили? Не следующий, это будет.
Да ладно, пускай. Да ладно, пускай люди не трогают. Давайте поставим слава ребенка. Ну я встаю, блин, Лёль.